Я вообще с легкостью съем, я обожаю шоколад. Фу. Ну согласитесь, выглядит это стрёмно, капец. Ужасно выглядит. Так, хвост тоже можно есть, да? Да, хвост можно доесть. И надо съесть хвостом. И надо съесть хвостом. Конечно. Хотите, я первый начну, проверю как раз. И покажу вам пример. Да ладно! И с хлебом вкусный. С икрой. Фу, капает. Катюша, Пердуша, Маруша, Катюша. Так, окей, Кобяков плюс 50 баксов. Пахнет как моя голова после прошлого ролика. Не, ну запах не нравится. Ну что, я попробую. Давай. Серьезно? Ну и чё, это как по ощущениям? По вкусу? Без батона сложно. За 50 баксов можно. Ладно. Просто главное не нюхать и жевать. И все. Хвостик не забыл? Я его потом закину, в самом конце. Да это нереально, это невозможно. Какая маслянистая. Ой, да, обожаю масло. Ой, и корка по рту растекает. Так, все, отключаю мысли, отключаю вкусовые рецепторы. Как вкусно. Да ну, это же просто котлеты из столовой. И это я так мало съел? Я в своей голове думал, что уже все, конец рыбы. Сейчас, второй вкус. Вот, сейчас и корка пойдет. Ого, и корка вылезла вся. Вся икра вот у тебя вот здесь. Это икра. Давай, закидай. Я просто вот откусил и забыл, как жевать. У меня челюсть не позволила это сделать. Ну нет, $50. Никому не дам. Икра такая упругая. 50% сделал. Давай еще. Закидывай. Так, икра уже закончилась. В принципе, должно быть полегче. Ой, Кать, будь торт. Да. Иди сюда. Никому Щас. не есть среди устроенных. Что это такое? Пока не могу. Ой, все, сделал. 50 баксов на месте. Ну что, это был интересный раунд. Деньги мы сохранили в банке. Давайте дальше. Шпроты. Фу, парни. А кто-то из вас уже слышал про новый аромат Акс, кожа и печенье? Классное сочетание. Что-то я не верю, что это прикольный аромат. Он реально пахнет кожей и печенькой. Скажу тебе, Попозже. И все равно не верю. окей, Да подожди, я видео снимаю. я воспользуюсь Акс, кожа и печенье. Вы воспользуетесь своими дезодорантами. Потом мы позовем сюда какую-нибудь девушку, например, Катю, нашего администратора, и попросим ее оценить, от кого из нас лучше пахнет. Если Катя выберет меня, то ты проиграл. Если она выберет кого-то из вас двоих, то проиграл я. Ну что, рискнешь? Окей, я реально не верю в этот аромат и не верю, что Катя может выбрать его. Какое будет наказание? Давай тот, кто проиграет, наденет на себя 4 куртки и вот в таком вот виде разобьет стопку печенья. Значит, если Катя выберет меня или Кобякова, то нелепо будешь выглядеть ты. А если она выберет тебя, то нелепо буду выглядеть я. Хотя это вообще невозможно. Ну, давай проверим. Ну что, готовы? Да. Катя! Катя, у тебя важная миссия. Выбери, пожалуйста, чей дезодорант приятнее пахнет. На твой вкус. У всех пахнет достаточно. Спасибо, Катя. Я же тебе говорил, и это получается, я выиграл. Я был уверен, что так Подожди. просит наказание. О, какое будет наказание? Давай тот, кто проиграет, наденет на себя 4 и вот в таком вот виде разобьет стопку печенья.
Значит, если Катя выберет меня или Кобякова, то нелепо будешь выглядеть ты. А если она выберет тебя, то нелепо буду выглядеть я. Хотя это вообще невозможно. Ну, давай, проверим. Ну что, готовы? Да. Катя! Катя, у тебя важная миссия. Выбери, пожалуйста, чей дезодорант приятнее пахнет. На твой выбор. От всех пахнет достаточно приятно, но вкуснее всего пахнет от Влада. Спасибо, Катя. Я же тебе говорил. Блин, это получается я проиграл. Я был уверен, что так и получится. Готовься к наказанию. Капец! И давай, чтобы после этого челленджа не случилось вонялити, добавим немножечко акций. Ну что, Глен, ты готов продемонстрировать свою кунг-фу? Да, я готов. Вот это да! Ну как, нормально. Неожиданное сочетание. Кушай, работы. иди. Подожди. Акс, кожа и печеньки. А если ты хочешь получить не только классный аромат, но еще и Фриски Сатурина с витаминами и таурином. Коты и люди, нужна своя еда. Очень крепкий чай. Так, и как он выглядит? Ты смотрите, пакетики достаешь, и кружка наполовину опустошается. Ну что, кто готов за 25 баксов выпить вот этот вот чай? Я выпью, конечно. Я уже выпил. Вау. Красная ткань, плохой ингредиент. Ближе к 31. Этой игры напишите в комментариях, сколько раз вы оказались круче нас. Согласны? Ну что, Кобяков, давай начинать этот челлендж. Но чтобы было интересней, мы начнем с хорошего ингредиента, чтобы эту игру закончить. Давай. Опа! Ну что, сейчас узнаем, в каком раунде. А ребята, кстати, заметили, да? Когда будет хороший ингредиент, будет зеленый стол. А когда отвратительный, красный. Ну что, уже не терпится открыть. И... Так, знаешь, что интересно? С игрушкой он или нет? Да! Так, если он внутри с игрушкой, ну по логике с игрушкой, значит это яйцо должно быть тяжелее, чем нам кажется. Ну что, я думаю, я сейчас попробую его взвесить руками. Смотрите, это 4 грамма, надо запомнить. Все, ты Это- сделал свой вердикт. Это труднее, чем я думал. Так, ребят, ну что, вы уже представили, сколько оно весит? Оно с игрушкой и довольно-таки такое тяжеловато. Я принял решение, и я знаю, сколько весит это яйцо. Я готов писать. Я тоже. Ну что, открываем наши варианты. Я считаю, что это яйцо